Приветствую всех участников нашей Олимпиады, нашей программы «Пять великих сил». И мы находимся на этапе постижения принципов гармонизации своего внутреннего ветра. То, что в Тибете называется конь ветров. Очень важно научиться ехать уверенно в седле доброты. Почему? Потому что когда мы не насильственны, именно тогда мы становимся сильны по отношению к себе, к своей нервной системе, к своей, скажем так, тонкой природной силе, то есть к своим ветрам. Ветер очень тонкая сила, в то же время ветер движет всем. И ветер просто так не объездишь этого коня ветров. Если мы агрессивно начинаем действовать, он просто может убежать, может в ответ как-то агрессивно действовать. То есть мы не можем на себя давить, мы не можем на себя надавить и получить от себя какой-то хороший результат. И в то же самое время мы не можем позволить себе быть трусами, то есть просто потакать себе и сделать так, чтобы была некоторая вседозволенность, и наша вот природная энергия, она как-то гуляла, разболтана, да, нервная система, чтобы просто была вот такой вот, как лист брошенный на ветру, да, то есть подул ветер в одну сторону, и мы туда полетели, подул в другую, мы туда. Знаете, человек действительно не должен быть такси. Есть знаменитое высказывание Георгия Гурджиева, что большинство людей подобны такси. Какая бы мысль, чувство не сели внутрь, просто они говорят, едь туда, да, то есть и человек как такси развозит свои мысли, развозит свои чувства, очень много суетится, но не является господином самому себе. Для того, чтобы стать господином самому себе, для того, чтобы подлинно быть, для того, чтобы быть хорошим наездником, необходимо этому учиться. И, пожалуй, это самая главная наука, это самое главное искусство, как по-доброму оседлать и объездить этого своего коня ветров, эту природную свою тонкую энергию, которая, если она не объезжена, если мы не едем верхом, она просто рассеивается и не приносит никакой пользы, и, по сути, причиняет большинство наших проблем. Большинство проблем приходит от хаотических ветров, от того, что мы не знаем, как их гармонизировать. Ветер – это также наши мысли, ветер – это наша нервная система, ветер – это все движения, которые происходят в нас, душевные и физические. За всем этим стоит ветер. Именно ветер является секретом движения. И нам нужно научиться правильным образом настраиваться на ветер, чувствовать его для того, чтобы мы могли правильно вот свои паруса внутренние выстраивать в согласии с этим ветром, и тогда это будет настоящий виндсерфинг, скажем так, в жизни. Что же нам необходимо знать касательно гармонизации своего лунга или лунгта, коня ветров? Мы можем гармонизировать свое дыхание, и относитесь к своему дыханию, к вдоху и выдоху, как некой силе. И представьте, что эта сила является своего рода такой табун лошадей. И вот в течение дня что-то привлекло наше внимание, что-то захватило наше внимание, куда-то пошли наши мысли, куда-то пошли наши эмоции. Ветра, этот табун лошадей бегает, двигается, его может что-то спугнуть, этот табун лошадей, и ваша нервная система поскакала в состоянии страха куда-то туда, куда вам не нужно, но за собой потащила ваше тело и всю вашу жизнь. Или наоборот, упрямится и никуда не идет. То есть процессы возбуждения и торможения не налажены правильным образом в нашей нервной системе, и мы можем ее назвать слабой. Мы хотим делать свою нервную систему с каждым днем, с каждой практикой дыхания сильной, когда мы можем вовремя нажимать на газ, когда нам нужно, и вовремя тормозить. То есть процессы возбуждения и торможения безупречно отлажены в вас, в вашей нервной системе. Это и есть самоуправление. Это и есть быть в седле, это и есть быть господином самому себе. Больше быть господином самому себе. Какая есть ценная и полезная практика, которую нам рекомендует, которая к нам приходит из высокогорья Тибета.
Эта практика выглядит очень просто. Здесь важно понять нюанс. Вы делаете вдох и выдох, вдох и выдох. Вначале так, как у вас получается. Просто вдох и выдох, обращайте внимание. А потом начинаете больше и больше помогать образом, помогать своим сознанием вот этому дыханию направляться словно вот вниз живота, чуть ниже пупка. Не физически, то есть мы не делаем здесь глубокого дыхания, а мы работаем тонко. То есть мы понимаем, что вот этот табун лошадей своим вниманием нам нужно привести вниз живота, потому что там внизу живота все ветра гармонизируются. Лошади возвращаются в конюшню, в то место, где им хорошо, где они как дома, где они всегда успокаиваются, где они всегда получают необходимую воду, где они получают необходимое питание, овес, да? Где они становятся сильнее и крепче, где они становятся более податливы. Если наши ветра, наши мысли, наше сознание постоянно витает, нам нужно, оно в какой-то момент истощается, поэтому нам нужно возвращать свое внимание, свое дыхание в центр, возвращать в конюшню, возвращать этот табун лошадей в конюшню. Делать это утром и делать это вечером. Всего лишь несколько минут. Итак, как делается практика? Давайте сделаем ее вместе со мной. Вы садитесь и выстраиваете простейшую иерархию своей позиции, которая тоже выстраивается через образ, и это образ горы. Вы закрываете глаза, и вы ощущаете, что ваша голова, ваша макушка – это своего рода заснеженная вершина. Гора Эверест. Безупречная высота. Безупречная свежесть. И вы выстраиваете позицию через образ вершины, заснеженной вершины горы. Ваши плечи – это вся мощь, это вся гора, это все ее основание. И это некая такая доблесть и мощь. Это нерушимая великая гора. И через плечи вы выстраиваете все свое туловище, осанку, позвоночник. И ваши стопы, ваши ноги – это подножье горы. Это укорененность в жизни, это зелень, это моря, это реки. То есть стопы символизируют собой укорененность в земле, плечи – сама гора, ваша голова и макушка – это заснеженная вершина, абсолютная свежесть. Выстроив таким образом свою позицию, вы некоторое время просто можете побыть в ней и почувствовать себя достойно на земле. Вам никуда не нужно бежать, никуда не нужно спешить. Вы нашли свое место, и вы рады быть. Вы начинаете вспоминать вот этот аспект правителя своего мира в себе. Вы достойно сидите, вы находитесь на земле, вы нашли свое место, свою позицию. И вот таким образом, установившись, вы начинаете внимательно дышать. Вдох-выдох, вдох-выдох. Дышите слегка животом. То есть это не обязательно какое-то интенсивное глубокое дыхание, вы просто вниманием, вдох, и немного расширяется живот. Выдох. И
и слегка он опускается. Вдох, расширяется, выдох, слегка опускается. И делайте несколько таких вдохов, выдохов, и вниманием словно призываете табун лошадей, тонкую силу своего дыхания в конюшню, вниз живота. Опускайте центр гравитации в свой живот, в руки, в ноги. Из поверхностного состояния возбужденности ума мы центрируемся в своем животе. Все внимание там. И мы просто дышим. Минута-две такого внимательного, сознательного дыхания с образом табуна лошадей, который возвращается в дом, в конюшню, в место, где им хорошо, очень ценный, очень сильный, вы это почувствуете. И после того, как вы минуту-две так подышали, вы завершаете, и завершение является самым важным в этой практике. Вы делаете вдох, наполняете живот, некоторое время задерживаете дыхание и мысленно говорите своему коню ветров: вот будь там, это твое место силы. И потом выдыхаете воздух, но не полностью, примерно половину, а половину оставляете в животе. Это более такое мысленное упражнение, но вы намерением оставляете какую-то часть воздуха просто в своем животе, а какую-то часть выдыхаете. Я покажу, как это делается. Вы делаете вдох, идет расширение, потом задержка, потом очень тонкий выдох, едва слышный, и часть воздуха, мысленно, часть энергии, конь ветров все-таки остается у вас, остается в животе. И на этом вы завершаете свою практику. Вы заметите 1-2 минуты такого дыхания утром и 1-2 минуты такого дыхания вечером, после того, как мы пришли из всех событий дня, которые с нами могли быть, из всех передвижений, где не только наши ветра хаотичны, а ветра всех вокруг хаотичны. Мы приходим, мы выстраиваем позицию, мы становимся как великий Эверест, как самая высокая гора. Дышим минуту-две, ощущаем свое достойное место королевское на земле. Возвращаемся к состоянию правителя, выходим из состояния суетливого нищего, становимся уверенным в изначальном добре правителем своей жизни, своего мира, дышим, призываем свою силу обратно, призываем коня ветров обратно, который мог быть взбудоражен где-то на поверхности, мы его возвращаем вниманием в живот и завершаем тем, что оставляем его в конюшне. И после этого вы можете переходить к своим вечерним делам, можете переходить, допустим, к принятию пищи, это может быть ужин, это может быть чаепитие, и вы заметите, насколько вы становитесь гармоничнее, насколько вы становитесь сильнее. Это потрясающая практика, и она является одной из ключевых в нашей программе. Если вам необходимы детали, вы можете мне позвонить, и мы договоримся с вами о времени, и я вам проясню нюансы этой практики. Попробуйте ее так, как она сейчас уловилась вами, а потом все детали, нюансы я открыт передавать, я открыт общаться с вами, потому что это очень ценно, это очень полезно, поэтому ощущайте, что вы всегда можете задать любые вопросы и прояснить, как же это делается, если вам что-то не ясно. В завершение также хочу сказать, что у нас есть земля,
Наше тело – это правда, это лев. У нас есть речь и социально-сексуальный контур – это лебедь или дракон тибетскими терминами. И у нас есть ум тигра – это бесстрашие. И теперь у нас есть сочетание этих трех. Лев, тело лев, речь лебедь, речь дракон, ум бесстрашный тигр. Правда, истинность на уровне тела, мир на уровне чувств и речи, бесстрашие на уровне ума, и сочетание этих троих дает то, что в Тибете называют Гаруда. Это своего рода орел, который может оказаться в любой точке в одно мгновение. То есть он не знает препятствий. То есть это сила движения, которая не встречает никаких препятствий. То есть это величественный орел, это величественная птица Гаруда, которая может оказаться в любой точке Вселенной без трения, без препятствий, мгновенно. Это и есть высшая степень развития нашего коня ветров. И у нас также в сказках, если кто-то помнит, есть такое выражение «ясный сокол». Вот когда мы работаем со своим дыханием, и когда оно гармонизируется, то есть работать с дыханием нужно не интенсивно, а нужно работать очень тонко. Точно так же, как опытный виндсерфер очень тонко работает с парусом. Он улавливает величественную силу ветра и, тонко работая, делая микродвижения, он может буквально лететь, парить над водой. Точно так же, когда мы очень по-доброму, со спокойным вниманием относимся к своему дыханию, именно это спокойствие, это доброта и это тончайшая ежедневная работа, даже вот в такой практике, которую вы сейчас выучили, учит вас быть мастером своей жизненной силы. И в какой-то момент вы заметите, что вы улавливаете ветер удачи, вы улавливаете самый благотворный, самый целебный ветер, который иногда мы чувствуем на море, как некий бриз. И вы ощущаете, что вы поднялись над тяжестью, и теперь вы свободны, и действительно не насилие, доброта привела вас к свободе вашу энергию, вашу нервную систему, и теперь ваша энергия и нервная система приводит к свободе весь ваш организм и всю вашу жизнь. И это есть состояние Гаруды, это есть состояние ясного сокола, состояние орла. В традиционной культуре коренных народов есть движение, которое соответствует дыханию, которое соответствует стихии ветра. Это «я расширяюсь, и я определяюсь». Я дышу, я расширяюсь, и я определяюсь. Я расширяюсь, и мне все становится ясно, я определяюсь. Получается действительно ясный сокол, да, вот это сокол, раскрывающий свои крылья, а этот жест означает ясность. В любом деле нам нужно расширяться, и когда мы расширяемся, для того, чтобы процесс был гармоничным, нам нужно определяться, подводить итоги, потом снова расширяться, потом снова определяться, вдох и выдох, вдох и выдох. И если у нас есть этот вдох и выдох, дела идут хорошо. Благодарю вас за внимание, благодарю вас за проявленное терпение, за то, что вы решились на эту программу. И у нас впереди еще одна великая сила, и об этой силе мы будем говорить с вами завтра. Для того, чтобы у нас истинно раскрылся конь ветров, важны все 5 сил. И важно, чтобы они все были на высоком уровне, потому что 1, 2, 3 и даже 4 сил недостаточно. Вот в этом секрет пятерочки. Завтра мы завершаем нашу программу. Я буду счастлив поделиться самым главным и самым ключевым
для того, чтобы у вас получалось всегда быть на высоте и чувствовать, что несмотря на давление времени, у вас есть нечто такое, что мы можем назвать жизнь, которая опережает любую энтропию. И эта сила жизни настолько велика, она жизнеутверждающая, и мы можем быть с ней в согласии. И интересно, что именно на этой программе мы этому реально учимся. Об этом так мало говорится где-либо сейчас в нашем обществе, и я счастлив, что вы откликнулись, и счастлив делиться тем, что мне известно. И, похоже, у меня появляется, скажем так, новое задание или новая задача стать помощником самому себе и другим людям в плане освоения своей витальной энергии. Я своего рода такой вот инструктор верховой езды. И я очень доволен, я считаю, что это дело будущего. И я рад за вас, что вы приоткрыли страницу, очень важную в своей жизни, вместе с тем, что услышали здесь, на этой программе. До встречи завтра.